Как жениться задумал царский араб? Меж боярин араб похаживает, на боярышин араб поглядывает. Что выбрал араб себе сударушку? Черный ворон, белую лебедушку. А как он араб черношенек, а она-то душа белёшенька. Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. В томлениях грусти безнадежной, в тревогах шумной суеты звучал мне долго голос нежный, и снились милые черты. Шли годы, бурь, порыв мятежный рассеял прежние мечты, и я забыл твой голос нежный, твои небесные черты. В глуши, во мраке заточения тянулись тихо дни мои, без божества, без вдохновения, без слез, без жизни, без любви. Душе настало пробуждение, и вот опять явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. И сердце бьется в упоение, и для него воскресли вновь и божество, и вдохновение, и жизнь, и слезы, и любовь. Соловей и кукушка. В лесах, во мраке ночи праздной, весны певец разнообразный урчит и свищет и гремит. Но бестолковая кукушка, самолюбивая болтушка, одно ку-ку свое твердит, и эхо вслед за нею тоже. Накуковали нам тоску, хоть убежать, избавь нас, Боже, от элегических ку-ку. Признание. Я вас люблю. Хоть я бешусь, хоть это труд и стыд напрасны, и в этой глупости несчастной у ваших ног я признаюсь. Мне не к лицу и не по летам, пора мне быть умней, но узнаю по всем приметам болезнь любви в душе моей. Без вас мне скучно, я зеваю, при вас мне грустно, я терплю. И мочи нет, сказать желаю, мой ангел, как я вас люблю. Когда я слышу из гостиной ваш легкий шаг, или платье шум, или голос девственный, невинный, я вдруг теряю весь свой ум. Вы улыбнетесь мне отрада, вы отвернетесь мне тоска. За день мучения награда мне ваша бледная рука. Когда за пяльцами прилежно сидите вы, склонясь небрежно, глаза и кудри опустя, я в умиление молча нежно любуюсь вами, как дитя. Сказать ли вам мое несчастье, мою ревнивую печаль? Когда гулять порой в ненастье, вы собираетесь вдаль, и ваши слезы в одиночку, и речи в угольку вдвоем, и путешествие в опочку, и фортепиано вечерком. Алина, жальтесь надо мною, не смею требовать любви, быть может, за грехи мои, мой ангел, я любви не стою. Не притворитесь, этот взгляд все может выразить так чудно. Ах, обмануть меня нетрудно, я сам обманываться рад.